Я говорю вам из всей мысли, что пожелать вам солнца ясного. Салам лежи! Гостей Национального музея сегодня приветствуют на татарском, башкирском, марийском, чувашском, удмуртском и мордовском языках. Всех их связывают тюркские корни. Предки входили в состав Волжской Булгарии. Выставку, посвященную наследию этого древнего государства, открыли сегодня в Казани. В Казани просто несказанно повезло. То, что, во-первых, мы первые по пути исследования этого выставочного проекта. Какие участники? Это Государственный Эрмитаж, это Государственный исторический музей, это Российский этнографический музей. Согласитесь, не так часто, наверное, в Казани собирается такая серьезная компания. Да? На выставке 300 экспонатов, наиболее ярко отражающих историю булгарской цивилизации. Это черно-белые фотографии, ювелирные украшения, предметы быта и традиционные костюмы народов. Костюм болгарский демонстрировался на первой этнографической выставке, которая проходила в 1867 году в Москве, в Манеже. На этой же выставке демонстрировался и татарский костюм, который мы привезли, и это дар императрицы Марии Александровны. Эти орнаментальные мотивы очень внятные, мы специально подбирали предметы таким образом, чтобы эти мотивы можно было вот на изделиях разных эпох отследить. Раньше почти в каждом доме висели вот такие настенные ковры. Это 1930 года. Сделано из дорогой кожи и украшено специальной мозаикой. Рядом мы также видим шамаили. Они тоже вышиты вручную цветными нитями. На выставке также представлено письменное наследие булгарского периода. Это рукопись поэмы выдающегося представителя тюркской культуры Кулгали Кайсаи Юсуф, созданная в XVIII веке, и Коран 1793 года. Работы современного художника Азата Миникаева позволяют по-новому увидеть и оценить уникальность булгарского наследия. Очень сложный, очень важный и очень интересный проект. Очень важно понять и ощутить, как традиции сохранялись на протяжении тысячелетий. Экспозиция уникальная. Для себя еще раз по-новому взглянула на продолжение традиций Волжской Булгарии. Мы, конечно же, решили посетить, как по мне, самый центральный и самый главный музей этого города, музей истории. И вот нам повезло, мы попали на эту выставку. Я очень рад этому. Выставка будет работать в Казани до 4 сентября. После она направится в Уфу. Сирина Сахапова, Данил Филатов, ТНВ, Казань. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.